В жизни поступай как хочешь, но от кармы не уйдешь. С истинным значением кармы разбираемся сегодня. А также расскажем, какую карму совершает драгоценный учитель в России и с какой миссией. Какие книги рекомендуют практикующие буддисты для начинающих? И что сейчас происходит в Бодхгае, месте просветления Будды? В Россию прибыл тибетский доктор Tulku Цеван Друп Ринпоче, держатель полного цикла учений Юток Нинтик, учений, созданных для того, чтобы практикующие на собственном опыте переживали нераздельность медицины и духовного совершенствования. Одна из главных миссий Ринпоче в России – это реализация проекта «Вазы мира», который был основан его святейшеством Дилга Кхьенце Ринпоче, одним из величайших буддийских мастеров XX века. Проект является глобальной инициативой для восстановления мира, гармонии и процветания на нашей планете. В 1991 году в Бутане было изготовлено 6200 ваз, и 108 из них должны быть установлены в России. В октябре этого года Tulku Цеван Друп Ринпоче вместе с единомышленниками заложили несколько ваз, приносящие мир и процветание, на этот раз в Ленинградской области. А мы тут дружной буддийской компанией подумали и составили список книг для тех, кто только начал свой путь в изучении буддизма. Чаще всего друзья рекомендовали работу Дзангсара Кхьенце Ринпоче «Отчего вы не буддист?». На втором месте книга европейского ламы Оли Нидала «Каким все является». А лично от себя хочу обратить ваше внимание на книгу Йонгей Мингюра Ринпоче «Будда, мозг и нейрофизиология счастья». Весь список вы найдете в полезных ссылках в описании под видео, как и все ссылки, которые мы упоминаем во всех наших выпусках. Что сейчас происходит в Бодхгае, месте просветления Будды, нам расскажет специальный корреспондент Сандип Кумар. Я Сандип Кумар, специально из Бодхгаи. Буддийские монахи возле ступы Махабодхи подносят свечи для мира во всем мире и удаления всех болезней. Художники рисуют на стенах вокруг ступы новые изображения Будды. Спонсоры поддерживают монахов, оставшихся без поддержки паломников в ковидные времена. Итак, что же такое карма? Карма — это все, что мы делаем. Все действия, которые производятся через тело, речь и ум. Это мы и называем кармой. С санскрита карма так и переводится «действие», а по сути означает закон причины и следствия. То есть, что посеешь, то и пожнешь. Часто закон кармы также сравнивают с бумерангом, то есть все, что мы производим в мир, рано или поздно к нам возвращается. Искренне улыбнулся миру, он в ответ улыбнется тебе. Побранишься на кого-то, кулак правосудия поспешит и в твою сторону. Хотя при этом нужно учесть, что бывает быстрая и долгая карма. То есть, например, в одной из прошлых жизней человек был довольно щедрым и уже в этой жизни стал довольно богатым. Но при этом привязался к своему богатству и стал его охранять как цербер, создавая, конечно, карму бедности в следующих жизнях. Есть еще мгновенная карма, которая считается очень благоприятной, потому что, совершив какой-то поступок, человек сразу получает равнозначный ответ и, соответственно, может быстрее догадаться, что полезно для него, а что нет. Здесь, конечно, сразу возникает вопрос о перевоплощениях. Как вы думаете, можно ли доказать реинкарнацию с помощью физического закона о сохранении энергии? Переходит ли ментальная энергия живого существа после смерти в другие состояния? Напишите ваши мысли в комментариях. Я слышала интересную историю об учителе Гиндюни Ринпоче.
основавшим Карма-Кагью во Франции, о том, что он снова перевоплотился в обычной французской небуддийской семье. В юном возрасте он рассказал своим родителям о том, что в одной местности неподалеку находится монастырь, где его ждут, и попросил его туда отвезти. Масштабные исследования воспоминаний детей о прошлых жизнях провел американский биохимик и психиатр Виргинского университета Ян Стивенсон. За 40 лет было изучено более 3000 случаев предполагаемой реинкарнации, и исследование до сих пор продолжается. Это исследование является одним из основных доказательств с научной точки зрения существования реинкарнации. А что, если перевоплощение действительно существует? Тогда получается, что каждый из нас родился в определенной стране, городе и семье не по простой случайности, а в соответствии с тенденциями, которые мы сами же зародили в прошлых жизнях своими действиями. Ответственность на какие-то судьбу и рок уже не переложить. Я слышала также, что буддийским учителям часто задают такой вопрос. Если реинкарнация существует, то почему каждый год популяция людей на планете растет? Откуда появляются вот эти новые люди? Этот вопрос возникает из ошибочного понимания, что человек обязательно переродится человеком в следующей жизни. На самом деле, кем существо переродится, в каких мирах существования, это зависит от количества накопленной негативной и положительной кармы. Что ж, давайте теперь про матчасть. Я бы хотела сослаться на книгу, которую написал буддийский мастер Гампопа, который в свою очередь основывал свой трактат на словах Будды. Эта книга рассказывает о 3 видах результата кармы. Например, полностью созревший результат воровства – это рождение в мире голодных духов. Соответствующей причине, то есть послабее, это обворованы будем мы. А самый легкий результат – родиться в снежной, холодной стране. Насколько сильный или слабый результат мы получим, зависит также от дополнительных обстоятельств. Со всей информацией вы сможете познакомиться в книге «Драгоценные украшения освобождения», собственно, Гампопы. А сегодня мы с вами рассмотрим средний результат, то есть тот, который соответствует причине. Итак, в буддизме существует 10 негативных действий. Они подразделяются на действия тела, речи и ума. Со стороны тела это убийство, воровство и причинение страданий через сексуальное поведение. То есть в соответствии с кармой, если уже в этой жизни мы кого-то убили, то и нас могут убить и в этой жизни, и в следующей. Или мы будем мучиться от ужасных болезней, не говоря о муках совести, если таковая имеется. Если воровали, то и нас, возможно, обворуют, да? Или мы будем просто терять свои собственные сбережения. Если мы приносили страдания через сексуальное поведение, то и у нас, скорее всего, будут какие-то проблемы в этой сфере. Но при этом, если мы будем защищать жизни других существ, то, возможно, уже в этой жизни мы получим крепкое, здоровое тело и счастливое состояние ума. А если подпишитесь на наш канал, то обязательно еще узнаете много всего интересного. Со стороны речи это ложь, речи, вносящие разлад, брань и пустословие. Ложь, например, может принести неприятный запах изо рта и то, что нам не будут доверять. Внеся разлад между людьми в прошлой жизни, в этой мы можем оказаться без друзей. Брань приносит много неприятного, что может быть сказано о нас. А пустословие – это то, что нас не будут слушать. Негативные действия со стороны ума – это алчность, злоба и неправильные взгляды. Конечно, человека нельзя назвать счастливым, если его мучают жажда, гнев, неудовлетворенность и искреннее непонимание, какая логика работает в этом мире, что приносит счастье, а что нет. Что ж, похоже, из яблочного зернышка груша не вырастет. Но при этом результат, конечно, зависит от того, было случайно он сделан или все-таки присутствовал особый цинизм.
Очень интересно узнать ваше мнение, друзья. Получилось ли у меня обрисовать базовые знания о законе причины и следствия? Давайте добавим немного историй из жизни. Жена одного бедняка готовила масло, и бедняк продавал его их бакалейщику. Но как-то бакалейщик засомневался в весе масла, взвесил его, и он оказался не килограмм, а 900 граммов. Бакалейщик разгневался на бедняка, и когда он на следующий день к нему пришел, он сказал ему, что я не буду у тебя больше покупать это масло, ты меня обманываешь, вместо килограмма обещанных, там 900 граммов. Тогда бедняк, расстроившийся, опустил голову и сказал: «О, мой господин, но мы не имеем денег на весы, и поэтому мы покупали у вас сахар, чтобы сделать его мерой для масла». А вот еще одна история. Представляем вам Елену и ее жизненный пример кармы. 6 лет назад я могла умереть и как минимум сойти с ума. Бизнес был в минусе, с мужем расстались, дом сгорел, работы нет. И такая вишенка на торте. Врачи объявляют мне, что я больна, и у меня рак. В эти минуты, когда объявляют такой диагноз, очень страшно. Когда мне поставили диагноз, я только познакомилась с буддизмом и с моим ламой Олей Нидл. Эта встреча стала для меня атомным взрывом. Абсолютно ровно наоборот поменялось мое мировосприятие. Благодаря буддизму и практике я поняла, что друзья на пути, мой учитель, лама, знания о том, кем мы являемся на самом деле, это драгоценности. А смерть – это не конец. Имея больное тело, можно абсолютно быть счастливым человеком. В эти годы я смогла остаться живой. У меня появилось огромное количество друзей по всему миру, которые, кстати, тогда меня еще не знали. Но для меня собрали деньги на мое лечение, и чтобы я смогла оказаться в поле ламы и набраться сил для борьбы с раком. Теперь я путешествую по миру по 3-4 раза в год. Занимаюсь социальными проектами для онкобольных женщин. Поступки, которые сегодня я засеваю, как последствия отобразятся на моей жизни. Собственно, причины болезни я тоже знаю. Мы сами можем поменять свою жизнь. Но этому надо учиться. Закон кармы работает. Канал существует на ваши донаты, так что если вам нравится то, что мы делаем, в полезных ссылках вы также можете найти информацию о том, как нам помочь. Ну и, конечно, ждем ваших лайков, комментариев и подписок. Как же быть людям, которые не могут найти учителя, санху, из-за места своего проживания, но ты практикуешь и считаешь себя буддистом? Некоторые ученики ищут своего учителя в течение многих жизней, поэтому если вы встретили такого человека, который вас вдохновляет и еще и способен привести к нужному состоянию, то вам очень повезло. А пока такого нет перед вами, то есть множество книг, которые могут также вдохновить. В корейском переводе «Сутра сердца» говорится: «Нет достижения, нечего достигать, нет просветления, нечего просветлять». Тогда о каком просветлении идет речь, если некого просветлять? Я слышала вариант ответа на этот вопрос через ассоциацию с загрязненным зеркалом. То есть зеркало, оно грязное, но ничего не отражает, именно потому что оно грязное. То есть если произвести над ним действие очищения, то оно станет чистым. И идея чистого зеркала в том, что на самом деле само по себе зеркало, оно не имеет качества грязи. То есть сверху, да, оно имеет такие загрязнения, временные проблемы на нем, но с самого начала оно имеет свойство как раз-таки чистоты. То есть в этом смысле достигать как раз нечего было. Когда мы используем слово «достигать» или там, «получать», это как будто бы что-то нужно добавить, чтобы достичь результата. Но для того, чтобы взрастить мудрость, на самом деле не нужно ничего добавлять, нужно просто удалить неведение. Мудрость уже присутствует в нас с безначальных времен, как само просветление. То есть в этом смысле достигать действительно нечего.
Евгения, а к какой традиции, школе буддизма вы себя относите? Вообще это довольно личная информация. Тем не менее, будучи последователем Будды Шакьямуни, я изучаю и уважаю все традиции, и санскритский канон, и палийский. Расскажите, пожалуйста, про питание в буддизме. Какие продукты запрещены, сколько раз в день нужно есть, в какое время суток и так далее. Заранее благодарю. Многие традиционные религии указывают и устанавливают какие-то правила, какую еду можно есть, какую нельзя, сколько жен должно быть, какая сексуальная ориентация может быть у тебя. Но в буддизме такого совершенно нет. В каких-то буддийских сутрах можно было обнаружить информацию о том, что Будда давал там какую-то определенную диету, да, но это все-таки было для специальной группы медитирующих монахов. То есть для мирян таких правил не существовало. Было сказано о том, что нельзя есть ужин, и нужно было до обеда съесть половину тарелки грубой пищи и четверть тарелки жидкой пищи. То есть на этом было все. В любом случае Будда обращал внимание своих учеников на работу с умом, на нашу мотивацию и намерение. В целом это самое главное в буддизме, наша мотивация. Благодарю за ваши вопросы, пожалуйста, задавайте еще. И напоследок небольшая притча, где ученик спрашивает у учителя: «Скажи, как стать таким же великим человеком, как ты?» На что учитель отвечает: «Зачем же становиться великим? Просто нормальным человеком стать – это уже победа». До новых встреч, друзья! С вами была Женя Драй и ее команда, которая остается за кадром, но очень важна.